Чтобы дочь Кабаро твоей женой стала? Ты же мешанец. Я хоть и полукровка, но такой же цыган, как и все здесь. Да, цыган, говоришь? А украсть ничего не умеешь. Всегда попадаешься. Если ты цыган, укради у барина орлика, а после и сватов засылай. Все равно сведу. Мой это конь. Да зачем вы сами утруждаетесь? Апанас Петрович. Да разве ж вы, кто пороть умеет, так погладить только. Тише, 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 тише. Пойдем, пойдем. Хватит! Оставьте его! Еще, не дай бог, помрет ненароком. А мне на старости лет крест на душу брать ни к чему. Мой это конь. Мой это конь. Ну, скажи, а? Теперь послушай меня. Еще раз увижу у конюшни, плетьми не отделаешься, поедешь в уезд. А там сам знаешь, или каторга, или виселица. Понял? Убить его с глаз долой, чтобы духа его здесь не было. Фараонного племя. Тихо, тихо, тихо. Чего ты нервничаешь? Самый красивый у меня, самый добрый, самый нежный. Ухо. Молодец. Тихо, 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 тихо. Скучает без ночного выгулу, вот и артачится. Понятно. На травку, на природу. Пойдешь, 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 пойдешь. Апанас, пятерых на луг, чтоб с орлика глаз не спускать. А то я с вас самих шкуру спущу. Слушаюсь, ваш высокоблагородный. Я шучу. Павел Алексеевич, там к барине доктор пожаловал. Иду. А что это, наш барин так из-за коня всполошился-то, а? У нас же отродясь никого не пороли. Ну, бывало, коня сведут, пошумит и все. А туда... Не твое собачье дело! Послушай меня, цыганенок. Я тебе обещаю. Еще раз попадешь мне на глаза, пожалеешь, что на свет родился. Развяжите его, пусть катится отсюда. Да ты что, Лесь? Завсегда воров побоями учили? Простите, простите, люди, ради бога. Бес! Бес попутал! Эх ты, шельма! Я ведь пищеный! Ой, аж такой колбасу сорвал, так кушать хочется! А кем? А ну-ка дай колбасу! На! Да ты что, Лесь? И не воруй больше. Да как же это? Ладно, Аким, не серчай. Ох, гляди, Олесь, как бы твое добро тебе Богом не вышло. Он так рассудил.
Пардон, что отвлекаю от очень наважных дел. Алис, собирайся в ночную поскачешь. Да какой же я коням пастух-то? Ты давай не ерепенься мне тут! Ты не смотри, что барин к тебе хорошо относится. Это приказ, и его исполнять надо. И Семена с собой возьми, все ж веселее будет. Вы знаете чего? Вы, если цыгана возле пастбища увидите, вы его хватайте и ко мне. А я уж решу, что с ним делать. Будет исполнено. Все можешь. Мамка мне так говорила. А я верю. Сделай так, чтобы мне повезло. Ну, пожалуйста, Зоринка мне так полюбилась, но ее барон не отдает за меня. Помоги мне Орлика своровать. Мне теперь без него нельзя в табор. Пожалуйста. Ты все можешь, Боже угодничек. Слыхать, только тронь. Во, конь на месте. Да и куда ж ему деться? Умно, умно, Васька придумал, молодец. Да и цыгана проучили. Уже не сунется теперь. Не, правда не, твоя. Не сунется цыган. О, тебя бы так отделали. А, да поди отлеживайся сейчас где-нибудь. Да, спину ему хорошенько погладили. Надо было еще пониже спины пройтись, чтобы на коне сидеть не мог. Братцы, гляньте, Пикась Пискарика живьем ест. А это не Пискарика, а Баберик, наша мужицкая, да, Олух. Раньше купцы обозами сюда рыбу возили. Да какую рыбу, и недорого, а, измельчало все. Жучка-то где? Да бегает где-то. Ничего, скорее цыгана учует. Орлик! Цыган. Мать-то у него русская. Да, не сладко нашему Ильюхе пришлось. Ну-ну. Пацаном круглым сиротой остался. Ну-во. Да, вот такая история. Ну, расскажи, как так получилось-то? Ага, да? Сейчас расскажу. Ну, расскажи. Ну, че тянешь-то, ну? Так вот. Табор тогда стоял у села Покровское. А где это? А где это? Ну, верст 700, наверное, будет. Барин Ишнего звали Кирилла Петрович. Ох, и лютый был. Покойник, земля ему молом. Так вот. Мать цыганенка этого. Красавица была, каких не сыщешь. Увидел ее барин, и сына лишился. А потом и выкрал ее из табора.
А что, Баро, так и смолчал? Он ихнему Баро столько Зылковых отвалил за нее. Да, рот заткнул рублями, чтобы шума не поднимали. Какой барон? Теперешний, что ли? Да гори. А мужик-то ее? Ну, отец Илюхи нашего. Ну, против барина он кто? Ну, попробовал пойти. И что? Сгинул тот цыган, как и не было. Ну вот, сушиться готово, братва, залетай. Звали, ваше высокоблагородие? Звал. Скачи на луг. Проверь, как там. Что-то неспокойно мне. Слушайся. Лес, тишина, и только два огонька светятся. У меня и душа в пятки ушла. Думаю, во, смертушка моя пришла. И вдруг навстречу старичок идет. Тоже заблудился? Не, прямо на меня идет. А я к нему со своей бедой. А он так молча головой кивает, а потом велел за ним идти. И вывел меня из лесу. А после в церковь зашел, смотрю на икону. Так вот же он, старик этот. Спят. А что это за трава была в похлебке? Ах ты. Лесу в отродье. Это что удумал? Вот это сторожа, а? Где конь? Так, вот же он! Вот! Дармоеды! Запарю! Эх, Сибирюшка! Жди меня! Ой, застрелить Ваську! Тихо, не блажи! Молчать всем! Thank you.
нашей стране смекнули. Ну, Орлик, не подведи. Вон он, шельма. А ну пошел. Айо! Уйдет. От меня не уйдет. А по нас, Петрович, коня попадется. Да ну? Не боись, у меня глаз алмаз. Хоть и цыган, и человек, все. Не боись, я просто шкурку подпорчу, чтоб больше след не терять. Ой. О, видел, видел! Даже кость не задел. Сейчас по кровавым каплям в момент догоним. На, на, на! Ты чего, дед, уставился? Хочу спросить тебя. Ну, как тебе там было? В навозе? Ты что, дед, белины объелся? Вонь несусветная. Так и умереть можно. Вот так и мне была твоя свечка. Так и перед Господом смердят твои грехи. Не укради, разве ты не знал? Я о чем просил? О воровской удаче? Покайся и не кради впредь, чтобы не было тебе хуже. И думай, о чем просишь. Не кради.
Святой Николай, неужто ты сам ко мне явился? Ко мне? К вору? К цыгану? Пусть глаза мои ослепнут, пусть руки мои отсохнут, пусть с голоду умру, но никогда ты чужого коня не дотронусь. Ну что, дружок, сам себя перехитрил, а? Фу, ну и смердит от тебя, а? Да это душа его воровская смердит, ух! Слушай, а что ты там сам с собой клялся, а? Вчера на барские пруды ходил, ну-ну. Так щуку вот такую вытащил. А-а-а. Чуть душа в пятки не ушла. Апанас! Поймали таки. Запарю. Ох, да сам! Сам он сдался! Сам не сам, вот пусть жандармы разбираются. Ну погоди ты, жандармы, Апанас Петрович. Ну, барин, ну барин-то приказа не давал? А? А вот мы посмотрим сейчас. Какой барин приказ даст? Пошел! Павлуша, Апанас кого-то ведет к нам. Ты посмотри, барин, какой к тебе гость пожаловал. Как ты посмел явиться мне на глаза? Мошенник, вор, тать! Павлуша, тебе нельзя так волноваться. Прости меня, барин. Ты мне, конечно, не поверишь, но я больше воровать не буду. Слово тебе даю. Клялась кошка, что сметану не воровала. А под усами-то бело? Возьми меня к себе, барин. Я буду за лошадками смотреть. Я ведь это умею. Говорит, святой Никола ему явился. Воровать запретил. Олесь, ты что? Ты за кого говоришь? Да он же полконюшни барской сведет. Ах, мало я тебя порол! Павлуша, что такое? Ты у нас в поместье порол этого мальчика? Машенька, не волнуйся, тебе же нельзя, побереги себя. Сядь. Катерина! Какой бегу, мальчик? Бегу, он конокрад. Я хотел на день ангела ордена тебе подарить, а он хотел увести коня. Ой. Ну, прости меня. Ой, Маша, что так? Маша, ну, успокойся. Не нужно мне никаких подарков, когда из-за них людей порют. Уж очень я осерчал. Прости, Машенька. Так говоришь, сам Николай угодник тебе явился, уму разуму научить. Ага. К старому больше не вернусь. Я ведь работать хочу. А сколько годков-то тебе? 17. Сколько? 17. Оставь его, Павлуша. Если бы сыночек наш месяц от роду не умер, ему бы тоже 17-й годочек шел. Марья Федоровна, матушка! Молчи. Уж наслышана о твоих подвигах. Оставь его. При конюшне. А как звать-то тебя? Илья. Илюша, значит. Да. Илюша. Божий, святой великий Николай.
Енисейском море утопаю. Мне руку помощи подай. Ты всем помощниче великий, ты всем являешься родной. Прошу тебя, угодник Божий, умилосердись надо мной. Ты перед Господом великий, тебя угодником молю. Пролей-ка Господу молитву за душу грешную мою. Пролей-ка Господу молитву за душу грешную мою. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава во веки веков. Аминь. Тятя, а что будет с зернышком? Что будет? Полежит в земле, прорастет, а потом помрет, сгниет и само-то в землю и превратится. Помрет? Зачем? Так Богом проложено. Одно помирает, другое рождается. Ну, че устал? Догоняй, работник. Нож острый, не лезь ты под руки, отойди. Кузьма, дерево видно сыро. Посмотри в сарайке, я там о прошлом годе три полежка сушил. Да сиди уже, грей кости. Сам справлюсь, ума-то хватит. Идите. Ой, горячо-то как. Ну, вчера суп, ой, теперь вот кашу. Ой. Опять ты, дед, проштрафился. Вот горе уж. Все миски перебил старый. Вот. Деда, я хочу колыбельную. Спи, дитя мое, усни, сладкий сон тебя возьми. Катерина, за шитье садись. Сверчки поют. Погода хорошая будет. Да нет. Никогда не было, чтобы на Илью дождь не пошел.
Маша пришла, вот чего мне дала. Эва, что я? Есть книгоноши, которые по всей Сибири странствовали. И всякому люду слово Божие несли. И в острогах бывали, и у ссыльнокаторжных. Вот сказывали мне, какие бывают благодарности. Одни прочь гонят, а другие в ножке от радости бухаются. Один солдатик прослезился. Евангелие человеком меня сделало. Вот как. Плесни еще кисельку, хозяюшка. Богородица, Дева, радуйся. Благодатная Мария, Господь с тобою. Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего. Ой! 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 Так и знала! Ты как же ты так? Прости, матушка. Будь уже! Тихо, тихо. Прости нас, матушка. Прости нас, матушка. Вот горе уж. Вот беды надел старый пень. Вот опозорил. Нет больше мочи. Тетя вам денежку велела дать. Неси, неси домой. Слово Божие будет вам во спасение. Во шестом аду, восьмой тысячи, жила царица благоверная. Свет София Премудрая. Родила на себе три дочери, а четвертого сына Егория Хороброго. Руки по локоть в красном золоте, ноги по колено из чистого серебра. Эх, Ванюша, видно, помирать пришло мне время. Ну ничего, да только как бы без покаяния не помереть. Нет хуже лиха, чем наглая смерть. Тут вечерить будете. Мисок нет больше. Ваня, иди вечерить. Матушка там в печке, моя репка спеклася. Кажется, сухая. Водится бы, Ванечка. Деда, не бойся, кажется, не разобьется. Куры, вон сколько его топтали, а не сломали. Синица, мать родная.
так, кукушечка бессердечная, из гнезда родного теплого, да на сыр землю летила. Ох, найди меня, птенца слабого, подними да к себе прижми. Пропаду без тебя, нет селеночек, ты услышь меня, ты согрей меня, родна матушка. Прими отца твоего в старости и не огорчай в жизни его. Хотя бы он и оскудел разумом, имей снисхождение и милосердие. О. И как лед от теплоты разрешатся грехи твои. Ванька, ты что там острящишь? А нож по что взял? Мало еще. Это тетя лоханку делаю. Когда вы с матушкой старой будете, я буду вас у нее кормить. Кого кормить станешь? Вас. Когда вы с матушкой старой будете и миски бить. Господи, прости, прости меня, дуру глупую. Кузьминушка, Кузьминушка, прости меня, накажи меня. Виноватая я, Кузьминушка. Ой, где ж, где моя матушка? Где мой батюшка, бедные? Земли полегли. Простите меня, люди, простите! Простите меня! Я разве не жалел матушку? А батюшку разве нет? Эх, Ванюшка! Ведь что сказал-то, что удумал-то? Он разумнее нас. Простите меня! Батюшка, прости.
Терпи, горе луковое. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Женихаться вздумал. Федор-то постарше тебя. За него Катерину и отдадут. Я его отметелю! Тебя уж полдеревни отметелила. Староста мне ж про тебя выговаривал. Ох, Матерь Божья, помоги. Боюсь, как бы чего не вышло. Эх ты. Ну и что за дуреньих сюда притащил? Чтоб тебе пусто было! Чего орать-то? Взял бы лучше да помог. Ну что, подсоби, что ли? Давай. И... ух! А что это будет-то, дядя? Капличку строю. Здесь когда-то родник был. Потом зарос. Грязью его занесло. А я его расчистил. Теперь бревнышками выложу, крышу грибом накрою. Красота. Тебя как звать-то? Петром. А по отцу? Петрович я. А ну... бей гвоздь. Зачем? Давай, бей. Теперь второй. Зачем? Бранные слова говорил. Теперь вбивай. Хорошо. А теперь еще один. Ну а это зачем? Гневаешься, дерешься, ругаешься. Бей еще.
Ну вы, дядя, и придумали. Мне фингал, мне еще и гвоздь забивай. Смотри, сегодня за день всего 3 гвоздя. С меня скоро в деревне все смеяться будут. Чего смеяться-то? Никодим говорит, лучше бы ты эти гвозди домой таскал. А кто такой Никодим? Отец твой? Да нет, отчим. Отец пропал, мне и года не было. Ну а мать? А мать, что тебе про отца-то рассказывала? Ну, что рассказывала? Она его ждала, ждала. Он уже, может, помер где. Потом Никодим посватался. Ну, и пошла за него. Они когда в церкви венчались, я его все пихал. Чего ж ты пихал-то? Не знаю. Так, аккуратно. Хорошо, хорошо. Так. Вот смотри пальцы. Ну, вот так. О. Да. Ну что, молодцы мы с тобой, а? Молодца. Скажи, Петь, а что плотник твой? Что сказывал о себе? Откуда пришел? Как назвался? Петром, как я. Человек он хороший, добрый. Мастер складный. Василищем. Мне молоток нужен, можно я возьму? А что, плотницкий разбил, да? Ну, надо. Все гвозди переходишь. Молоток дома с один. Потом не Государев преступник, кто преступник? А? А ну-ка, паспорт покажи, а? А ну... Какой паспорт тебе? Да бей его, дядя, бей! Ну что, кто такого? Служил у писаря, теперь парень на себя строй. Это я его уже видел. Ну ты, дядь, молодец. Это не ты мне зуб-то выбил? Я бы не сдержался. Пойдем. Давай. На, завтра вобьешь. Что ж уже, и крикнуть нельзя. С молоду прорежка, а к старости дыра. Сначала крикнешь, потом ударишь, а потом и убьешь. Вон, видишь, в жучку-то попал.
Бог лежит. Знавал я Петр одного такого. Ох и скор был, на шум, на гнев. С кем не встретится, обязательно в стычку вступит. И что? Друзей потерял, врагов нажил. Молодую жену любил, да не верил ей. Руку на нее поднимал. Бросил он все и пошел бродить по миру. И чего же он пошел по миру бродить? А кто ж его знает? От себя хотел убежать. Совесть гнала. Понимал, что Божью заповедь приступает. А сдержать себя не мог. И что ж с ним стало? А жизнь у него была всякая. И бродяжничал. И кузнецом был. И плоты по рекам сплавлял. В пьяной драке убил человека и сидел зато во строге. И, изведавши все, стал молить Господа о прощении. Стал просить дать ему силу смирить себя, чтобы жить с людьми в добре. Угощайтесь, девчата. Не ходи за Федора, слышишь? Сватов пришлют, отошли. За кого ж не идти? За тебя, что ли? Ты ж драться будешь. Угощайтесь, дяденька, ягода сладкая. Как поедешь, Петруша, ой, да как поедешь, Петруша, за краснодевицей, за краснодевицей, подадут тебе, ой, да подадут тебе первую чару вина, ой, да первую чару вина. Были да были ее, были да были ее коню копыта, а вторую носит, а нам кланяйся, кланяйся, нам девицам кланяйся, кланяйся, кланяйся. Приходи к вечеру на качели. Петя! А? Поди ко мне. Выдерни гвоздь. Зачем? Ну как, гневался, забивал. Теперь сдержался, достань. О! Ну, а теперь лезь на крышу. Доску править будем. Криво пошла. Да я ж уже два раза проверял. Ну и что? Весло за плечами не виснет. А всякую работу на совесть делать надо. Так что давай. Лезь. Петь! Достань еще один. Здравствуй, Полюшка. С миром принимаем. Садитесь с нами.
Прости меня, Поля. Сколько годов думал, как я в дом войду, увижу тебя. Признаешь ли? Признала сразу. Как у церкви стояли. Сердце зашлось. Ноги бы к тебе упасть. Сына на тебя бросил. Прости меня. Не нашел я ничего. А крест этот серебряный мне один купец подарил за то, что я его из Урал-реки спас. Наказал я тебя, Полюшка. И себя наказал. Прости. Молилась за вас. И я за вас молиться буду. Прощай. Ну вот и все. А это как же? Так и останется? Да пусть остается. Видишь, вот причинишь человеку зло, словом ли, делом, пусть даже и прощения потом не раз попросишь, вроде как гвоздь из доски выдернешь. Вот шрамы эти, как дыры. В душе навсегда остаются. Вот помни об этом. А лучше, как подкатит к горлу, зови ко Христу. Господи, помилуй меня грешного. Ну, не близко. Постой, отец. Можно я с тобой? Нет, Петь. Скоро ты решать, как я бывала. Хотя у матери спроси. Благословит, если я в усадьбе часовню строить буду. Ну, прощай. Научи меня, Боже, любить.
всем умом, тебя всем помышлением, чтоб и душу тебе посвятить, и всю жизнь с каждым сердцебиением. Научи ты меня соблюдать лишь твою милосердную волю. Научи никогда не роптать на свою многотрудную долю. Научи меня верить, святой, что возможно души обновление, что доступно грехов искупление, и что милости в гнев правый твой. Всех, которых пришел искупить, ты своею пречистою кровью, бескорыстной глубокой любовью, научи меня, Боже, любить, бескорыстной глубокой любовью.